Ну, традиционно в это время дайте мне несколько минут для того, чтобы я рассказал о наших взаимоотношениях с налоговой. Я это, ну, это такой сериал. Да. И значит, неделю назад, а я сейчас буду очень пытаться быть очень точным: неделю назад, в минувшую пятницу, вот в это же время, я рассказал о том, что налоговые ревизоры вручили нам акт налоговой проверки. Проверка длилась 20 рабочих дней, потом была продлена еще на 10 дней. Это максимально возможный срок для проверки. На написание акта ушло еще 5 дней, и сегодня в 16.00, в конце рабочего дня, то есть нет, ну, для меня начало, для кого, конец для налоговиков, в 16.00 ровно, в разгар подготовки программы мы получили акты, протокол, э, протоколы о выявленных нарушениях акт на 108 страницах, повторяю, 108 страниц текста, и два протокола об административных нарушениях, допущенных мною, как ну, генеральным директором студии и главным, и не только мной, и главным бухгалтером студии. Значит, этот документ доставили пять ревизоров налоговой, нарушение якобы допущенных студий налоговики насчитали на сумму свыше 10 миллионов гривен. Я отказался подписывать протокол, отказался, потому что у меня не было возможности изучить акт. Ну как я в 4 часа могу изучить 108 страниц, а подписать протокол я должен сразу. Тебе вручают бумаги, говорят, ты подпиши, это обвинительный акт, а я его должен подписать сразу. Нет, сказал, я не буду я этого делать, я буду изучать сначала документ. Да. На основании этот значит документ на основании которого этот протокол был составлен налоговый инспектор не разъяснил суть на реше... нарушений в протоколе. Я обещаю, что внимательно изучу акт проверки, и обязательно расскажу в следующей программе о том, какие нарушения обнаружили у нас налоговики. Так, значит за неделю этот акт мы изучили, и вот какие нарушения нам приписывает налоговая. Налоговая считает, что мы намеренно занижали собственный доход, когда продавали национальной телекомпании Украины, НТКУ, свои программы по 12 гривен, а не по коммерческой цене. Из-за этого якобы был нанесен ущерб государству на 7 миллионов 992 тысячи 768 гривен. Так вот, господа налоговики, это государственная компания, у которой не было ни копейки. Мы... Продавали свой продукт, продавали в кавычках по 12 гривен, так же, как руководство НТКУ заключало контракты с другими компаниями. И вы можете на это посмотреть. Мы получили письмо, мы далеко не единственные, потому что в госбюджете не было денег. Поэтому мы хотели выходить на государственном канале, потому что мы считали, что он равно удален от всех политических сил. Мы договорились с. Кон... Оскільки НТКУ є бюджетною неприбутковою організацією та фінансується з державного бюджету України, щороку кошти на діяльність НТКУ виділяються з урахуванням стану економіки країни, а саме за умови критичного обмеження видатків. Тобто на рівні 30% від потреби коштів, що забезпечує лише виплату заробітної плати, частково трансляцію телепрограми і оплату комунальних послуг. На виробництво телепрограм коштів практично немає. НТКУ для виконання ліцензійних обсягів укладає договори на право сповіщення чи створення на замовлення аудіовізуальних. Них творів зі сторонніми виробниками за 12 гривень. Зокрема, на телепередачі в гостях у Дмитра Гордона подорожуй світом з Юлією Акуніною. Виробництво та створення програм під назвою Громадське ТБ», темний силует, право на захист, золотий гусак, чисті мію пригласіть, раптова слава тощо. Тобто, ціна визначена в укладених договорах і савік шустер студії є аналогічною як у всіх інших визначених договорах, що були укладені НТКУ у 2012-2014 роках. Да, все правильно, 2010-2013 год. Просто мы договорились и подписали бумаги о том, что у нас часть рекламы и часть спонсорства, и мы выходим в эфир, собираем мы рекламу, не собираем или спонсорство, но это уже наши риски, где-то собирали, где-то не собирали, но в принципе в эфир выходили. И думаю, что полезное для государства сделали, и для общества, что самое главное. Более того, налоговики в свое время, тоже во время всей этой проверки, Обратили внимание на то, что мы вышли в эфир 21 февраля 2014 года на пятом канале бесплатно. Должен ли президент уйти в отставку добровольно? Мы получили 87 процентов да. Вот 84, простите, пожалуйста. Это было. 21 февраля. 22, как вы помните, Владимир Поросюк вышел на сцену, и Януковича не стало в Киеве. Мы вышли 21 февраля, первый раз после долгого запрета, начиная с декабря. Мы вышли, потому что мы такую возможность получили, мы дали открытый доступ для всех, пятый канал нас транслировал, это был кульминационный день Майдана, мы все это помним, и как бы тут легко было объяснить, почему это не было никаких документов. Но ну, кто в революционное время подписывает документы? Выходишь в эфир, а потом, а потом, потом. Потом же неизвестно, что, как это все повернется. Но самое интересное в другом, что две недели пытались найти следы Пятого канала, как же у нас взаимоотношения, а потом про это забыли, потому что нечего трогать президентский канал, понимаете? В ході перевірки встановлено, що 21 лютого 2014 року в ефірі п'ятого каналу здійснювалася трансляція телевізійної програми Лайв» виробництва ТОВ Савік Шустер студія. Крім того, в ході перевірки ТОВ Савік Шустер студія було встановлено, що між ТОВ Савік Шустер студія та ТОВ Телерадіокомпанія Експрес Інформ» п'ятий канал жодних договорів не заключалося. Фінансово-господарські операції не здійснювалися. Так, второе нарушение, которое мы совершили, касается вот этих людей, которые за мной ⁇ Вся Украина ⁇ Я каждую пятницу говорю, у нас в студии ⁇ Вся Украина ⁇ Значит, налоговая заявила, что а, отказывается относить к производственным затратам расходы на нашу аудиторию, 100 человек, которые сегодня и каждую пятницу. Я еще раз повторяю. Это вся Украина. Нашу аудиторию собирает независимая социологическая служба. За то, что мы, то есть и мы, конечно, все оплачиваем. Мы оплачиваем и социологической службе, и мы привозим людей. У нас такая ситуация в стране, что сами люди не могут себе позволить приехать. Мы, мы их расселяем тоже естественно и как-то кормим, что тоже естественно. Значит, но нет, мы должны были сохранить за все это время. И предъявить налоговые имена, фамилии, адреса всех людей, которые здесь были в студии. Господам и дамы мои дорогие, в Украине действует закон, вот он закон, по защите персональных данных. И мы даже не имеем права их оглашать, кому-то давать. Каждую пятницу мы их просто уничтожаем. Ну... Как мы можем? Так вот, за это нарушение мы должны 2 миллиона 697 тысяч 287 гривен. Третье нарушение. Налоговая служба считает, что стоимость услуг международной связи за то время, когда я нахожусь за границей или находился, 12 тысяч гривен. Но это мелочь, но не важно. Это мой доход, с которого я должен был заплатить подоходный налог. Но это моя работа. Я продолжаю пользоваться служебным телефоном, потому что я Работаю. А это считается моим доходом. И я должен за это платить налог. Пожалуйста, заплачу, раз вы так считаете. Но я бы разобрался, что это, ну, конечно, это нонсенс. И четвертое. Нам насчитали 5000 гривен и 4 копейки экологического сбора за то, что на собственной территории в 2012 году мы хранили лампы дневного света. 1 января 2013 года вступила в силу норма закона, по которой за хранение ламп дневного света положено платить экологический сбор. Это есть, но это 2013 год. А, а мы хранили лампы в 2012 году. Не было этого закона. И как только это было принято, мы сразу сдали, как положено, компании, которая занимается их утилизацией. Так что, так что я не согласен с актом налоговой проверки. И, конечно, буду... И буду, и буду оспаривать это. А что из этого получится, если получится, и если не получится, расскажу в следующей программе.